Направляющие в нижней крышке стандартные. Смазать в таком переключателе можно все стороны. Пружины бывают 15 и 20 мм. Стоит свободно, и основание можно не смазывать, чтобы не разводить лишнюю грязь. Из особенностей переключатель выделяет сила нажатия 67 грамм и слегка кремовое звучание. Свечи с завода немного обработаны жидкой смазкой. Тайпинг на АК-650. Приятного прослушивания.